четверг компания представила свои новые планшеты iPad второго поколения, iPad mini третьего поколения. Многие еще задумываются, какой же планшет выбрать. Стоит ли обновляться со старой версии своего iPad mini второго поколения на новую компактную модель? Давайте для начала разберемся по изменениям в iPad mini третьего поколения по сравнению с iPad mini второго поколения. Сенсор Touch ID, Apple Pay, золотая версия, слегка улучшена фронтальная камера. При этом основные характеристики остались прежними: габариты и вес, процессор и сопроцессор i7 и M7, основная камера, все возможности iOS 8, модуль Wi-Fi с технологиями MIMO и LTE. Выходит, в iPad mini 3 нет никаких серьезных улучшений, которые должны вас заставить немедленно бежать в магазин и покупать новый компактный яблочный планшет. Лично я считаю, что если у вас iPad mini первого поколения и вы хотите новенький яблочный планшет мини-версии, то покупайте себе, пожалуй, iPad mini третьего поколения, не вторую версию. Посмотрите на таблицу и вы поймете, что iPad mini второго поколения упал в цене на $100, и он сейчас стоит 300 американских зеленых долларов. Получается так, что если вы хотите сэкономить $100, покупайте iPad mini второго поколения, который имеет замечательные функции, достаточно мощный планшет. Самое интересное то, что процессор не отличается, понимаете, отличается только Touch ID и Apple Pay. Если хотите себе новый планшет и будете быть таким крутым дядечкой, который: о, чувак, я крутой, у меня iPad mini третьего поколения, бегите в Apple Store и покупайте его себе. Если вы простой пользователь, то я вам прошу, просто купите себе iPad mini второго поколения и не стоит обновляться. С вами был Константин Кучер, подписывайтесь на канал, Twitter, и ставьте лайк, и до новых роликов, пока-пока.